Добрый день, уважаемые зрители. Принесли в ремонт. Один товарищ принес блок питания FCP, неплохой, 400 по всей вероятности. С такой проблемкой: свистит. И он утверждал на 100% свистит вот этот входной дроссель. Этот дроссель, как видите, я отпаял, замкнул. И давайте попробуем включить. Включаем. И если вам слышно, свист остался. Слышите? Надеюсь, слышно. Вот. Поэтому что обычно свистит? Дросселя, трансформаторы. Стоит на них понажимать, но я нажимал диэлектриком. Ничего не меняется. Сейчас еще буду пытаться искать. Тут что-то вроде нажимаю, вроде... ничего. Сейчас еще поищу и попробую определить, что же все-таки у нас свистит. Что я могу сказать? Нажатие на элементы ничего не дает. Как свистел, так и свистит. Ничего особо не меняется. Ну, есть еще идея сейчас его разобрать и померять емкостях. Может, какая-то проблема с емкостью. А почему бы не позволить себе больше, когда есть очень выгодный кэшбэк-сервис Packet? Возвращаем по полной. Смотрите, ребята, что я обнаружил. Отключил я кулер. Кулер здесь стоит, конечно, модный, хороший, но не родной. Итак, кулер я отключил. Включаем питание. И, о чудо! Ну, это свистит чуть-чуть, немножко звуки издает тестер, а так свиста нету. Теперь берем, подключаем кулер. Включаем питание. Продолжаем. Значит, подключил я кулер, не родной. Включаем питание. И сразу появляется свист. Есть идея, что это связано с тем, что не родной кулер стоит. Сейчас подкину другой кулер. Шурик! Да, Павел Степанович. Ну, Саня, вот тебе напарник. Наконец-то, Павел Степанович. Спасибо. Ребят, на его месте должен был быть я. Кстати, пока копался, обнаружил 3 вздувшихся емкости. Раз, два и тут 3. Ну, наверное, надо менять. Поменял я 3 конденсатора. Значит, все они 3. У нас 4700 микрофарад, 10 вольт по вторичной цепи. И теперь давайте попробуем включить и посмотреть, что получится. Значит, питание я уже подал. Нажимаем кнопочку. Так, нажимаем кнопочку. Питание появилось. Подключен, крутится. Так, и тишина, слушаем свист. Свист отсутствует. Хорошо. Сейчас мы его закроем, контрольное включение, и подведем итоги. Блок питания практически собран. Давайте же контрольное включение сделаем. Включаем. Кулер крутится, питание есть. Свист полностью отсутствует. Отключаем, отлаживаем в сторону. И берем бумажечку и попробуем разобраться, что на самом деле происходит в теории. Итак, конденсатор теряет емкость. На выходе у нас появляется пульсирующее напряжение. Примерно такое. И это пульсирующее напряжение, скорее всего, заставляет
издавать акустические звуки вот этого дросселя. Я думаю, как-то так. В общем, если видео вам помогло, палец вверх, подписываемся на канал. Всем удачи, пока! Друзья, подпишитесь на канал, от вас не убудет, а для развития канала вы сделаете огромное дело.